Добрый день! Представляем вам видеообзор садового пылесоса воздуходувки BLV 260G. Данная модель комплектуется бензиновым двигателем мощностью 1,3 лошадиных силы. Работает как на вдув, так и на выдув. Объем перекачиваемого воздуха 10 кубометров в минуту. Компактная, легкая модель, ее легко перевозить в автомобиле. Работает на смеси бензина с маслом. Предназначена она для сдува листьев в кучу, допустим осенью, когда вам необходимо убрать участок, вы можете с легкостью сухие листья сдуть в одну кучу. Также эти листья можно потом собрать при помощи пылесоса. То есть здесь с обратной стороны устанавливается толстый патрубок, вот этот. Им можно собирать мелкий мусор. Внутри стоят металлические ножи, которые дробят его и собирают в этот мешок. Вот такие вот специальный нож здесь стоит стальной, довольно-таки мощный. Сейчас мы запустим, покажем, как данная воздуходувка работает. Ее мощности хватает даже сдувать небольшие камни. Продемонстрируем. Заводится она легко. Кнопка включения. Открываете дроссельную заслонку и заводите.